В этой песне мы посмотрим аккорды к песне Виктора Цоя «Звезда». Играется она в тональности ДМ, и первая строчка звучит вот так. Волчий вой да лай собак. Сразу давайте посмотрим, каким боем мы будем играть. Предлагаю вот такой. Как его сыграть? Берете большим пальцем бас, в данном случае четвертая струна, и дальше указательным пальцем вверх, вниз с глушением и снова вверх. Должно получиться вот так. И дальше меняете бас, пятая струна, снова указательным пальцем вверх, вниз с глушением и снова вверх. Должно получиться вот так. И первая строчка. Волчий вой да лай. Аккорд С. Аккорд С. Выглядит он следующим образом. Лай собак. Аккорд F. Дальше аккорд GM. Как его сыграть? У вас стоял аккорд F. Вы сдвигаете аккорд F на два лада вверх и убираете средний палец. И у вас должен получиться вот такой аккорд. Крепко до боли. Дальше аккорд C. Аккорд C. Сжатый кулак. И аккорд D. И здесь аккорд С. И снова аккорд ДМ. Птица стучится в жилах. Аккорд С. Кровь. Аккорд F. Убираете средний палец, сдвигаете на два лада вверх. Вера да надежда. Аккорд С. Любовь. Аккорд ДМ. И снова аккорд С. Дальше. Заголосуют тысячи рук. Аккорд F. Сдвигаете, убирая средний палец. И высок аккорд C. Наш флаг. Аккорд DM. Аккорд C. И аккорд DM. Синее небо до солнца круг. Аккорд F. Все на месте, да что-то не так. Аккорд ДМ, аккорд С. Вот таким образом звучат куплеты. И дальше в припевах звучат одни и те же самые аккорды. Начинается все с аккорда F, потом аккорд С и ДМ. И между строчками в припеве всегда идет аккорд, переходный аккорд С. Давайте посмотрим. В небе над нами горит звезда. Переходный аккорд С. Как это выглядит на схеме? Итак, в небе над нами. Дальше аккорд С. Горит звезда. Аккорд ДМ. И переходный аккорд С. И снова те же самые аккорды, начиная с аккорда F. Некому кроме нее нам помочь. Аккорд DM. Переходный аккорд С. В темную F. В темную темную. Аккорд С. И аккорд DM. Переходный аккорд F. Ночь. И проигрыш. После ночь идет проигрыш. Давайте снова сыграем припев. Еще раз. Начинаем с аккорда F. Как это должно звучать? В небе над нами горит звезда. Переходный аккорд. Некому кроме нее нам помочь. И снова переходный аккорд C. Темную, темную, темную.
здесь вот вы начинаете играть проигрыш с аккорда ДМ. С аккорда ДМ. Я даже немножко напою. Итак. Ночь. Та-да-да-да-дан. Аккорд С. Та-да-дан. Та-да-да-да-дан. Аккорд С снова и аккорд F. То есть играете проигрыш на первых двух аккордах. Аккорд D, аккорд DM и аккорд C. Потом переходите к аккорду F. Еще раз. Тан, та-да-да-да-дан, аккорд С, тан-дан, снова аккорд ДМ, та-да-да-да-дан, аккорд С, тан-дан, и аккорд F. Тан, та-да-да-да-дан, аккорд С, тан-дан, октан, аккорд F, та-да-да-да-дан, аккорд С, снова, и снова повторяете с аккордом ДМ, тан, та-да-да-да-дан, да-дан-дан, та-ра-да-да-дан, та-да-да-дан. Аккорд F, та-да-да-да-дан, та-дан-дан, та-да-да-да-дан, та-дан-дан. И дальше все те аккорды, которые мы с вами выучили в первом куплете, они повторяются. То есть с аккорда DM начинаете играть дальше. Ночь пришла, а за ней аккорд C, гроза. Ну, естественно, боем. Грустный дождь, да ветер, шутник. И переходный аккорд. Руки в карманы, вниз глаза. Да-да, за зубы язык. Ну, думаю, что все понятно. Играйте. Желаю успехов в освоении этой песни. Пока!